Всем привет! Сегодня мы с вами проработаем боковые мышцы пресса. Будем избавляться от ненавистного жирка на боках. Будет 5 несложных упражнений. И первое, с чего мы начнем, это мельница. Это упражнение, я думаю, всем известно еще со школы. Это очень легкое, но хорошее упражнение. Ножки пошире. Носочек 45 градусов. И поехали на кончике каждой ножки. 15 раз на каждую ножку в сумме 30. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать и еще пятнадцать. Кончили. Следующее упражнение. Это упражнение я использую в своих тренировках практически всегда. Это упражнение несложное, на нем я восстанавливаюсь, но оно очень эффективно, и если вы будете выполнять его правильно, то уже завтра вы почувствуете свои боковые мышцы. Ножки между ножками ступня, на ширине плеч. Исходная. Потянулись точечка. Потянулись точечка. Делаем всего 30 раз. Три. Четыре. Когда тянемся, как стену. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять.

Тринадцать, четырнадцать. И вторая ножка. Раз, два, три, четыре, пять. Упражнение можно выполнять с гантельками. Я его выполняю с гантельками, но так как вы только начинаете избавляться от бочков, то начнем без гантелей. Ножки шире плеч, одна ручка вверху, впоследствии она будет уже с гантелькой у нас. И другая внизу, тоже с гантелькой. Смотрим на верхнюю ручку. И поехали 15 раз на каждую ручку и ножку. 15. другая сторона не забываем смотреть на ручку верхнюю упражнение. Ножки также шире плеч. Делаем подсед неглубокий. Одна ручка за головой, в другой ручке впоследствии опять появляется ганделька. Сейчас будем делать без гандельки. 15 раз на каждую сторону. Vai. Эти пять несложных, но эффективных упражнений, девочки, если вы их будете использовать в своих тренировках, то через пару недель вы уже увидите хороший результат. Занимайте